С момент Алексея Алексеевича, к сожалению, уже нет. Всегда после любого доклада, любого эксперимента, просто спрашивал, и что? Что дальше? Вы определили уровень экспрессии. Там столбики вверх, столбики вниз. Что дальше? Что с этим всем делать? Как это нам поможет понять то, что происходит внутри этой клетки? Действительно, эти мысли, да, а что, что все это значит? Что значит повышение этой микро в данном контексте, в данном времени? А, ну, что значит или нет? Оно имеет свой функциональный эффект прямо здесь, прямо сейчас, вот по этой конкретной клетке. А, опять же, то, что сегодня говорили, что single-cell sequencing. Да, он имеет очень большой барьер. Почему? Потому что клетки очень гетерогенны. И вот на это мероприятие прекрасно девушка, которая показала, что есть микро-РНК, которая экспрессируется высоко только в одной клетке цинорабита И это круто. И без этой микро-РНК эта цинорабита живет очень плохо. А вот, это И я вам хочу опять рассказать про вот этого человека, кто был уже видел много раз, извините, но это не классный. Это вот на вот этой страсти, разобраться, а как оно все работает. И, например, я вам рекомендую, я не могу уже рассказывать много об этой статье, а, к сожалению, возможно, в следующий раз, но я вам рекомендую ее прочитать, потому что это пример э, той статьи, которая описывает эту страсть. Она вас отсылает далеко назад к концепциям Аперона и статьи Аперона. Она показывает, что есть не одна модель, о которой знают все, да? а, то есть э, инструкционный фактор, по сути, она. Но есть еще и вторая модель, о которой не говорили до тех пор, пока не появилась микро и только, как тут, возможно, он, возможно, кто-то еще об этом не написал, увидел, что так ребята были правы, что две модели, а не одна. И, э, именно о посттранскрипционной регуляции экспрессии генов, и микро -РНК, и РНК, связывающих белках. И все это, то есть э, то, как это взаимодействует с матричными РНК, называется посттранскрипционным регуляторным кодом. И все это очень страшно, потому что у нас есть тысячи микро-РНК, у нас более полутора тысяч РНК связывающих белков, у нас есть редактирование РНК, у нас есть соревнования сайтов связывания за микро РНК, за РНК связывающие белки и так далее. У нас есть масса некодирующих РНК, в том числе бомба, э Силуденья, скажем так, это кольцевые РНК, а, а также это зависимость от контекста. То есть все это создает ландшафт. И э, в каком-то контексте повышение уровня микроэлемента даже в 10 раз не будет э, иметь никакого значения. В другом контексте даже повышение в 2 раза будет иметь колоссальный эффект. Почему так? Это такие страшные вопросы, про которые хочется не думать. Но я проверяла, не думаешь, что интересно. Поэтому очень приятно встречать вот такие статьи, которые... Об этом думают, и они задают вот такие же вопросы, как ты задаешь, и пытаются на них отвечать. Они тебе показывают, что было до этого, и они тебе показывают возможный путь вперед. То есть сегодня мы говорили про рекасификацию, но именно для решения таких вопросов, которые вводят просто в ужас, создаются новые методы, такие как парклик, например. То есть, Cross-link immunoprecipitation sequences, когда вы можете просеквенировать все РНК, ассоциированные с определенным РНК-связывающим э, белком. Это краш-методы, которые позволяют точно доказать, что микро-РНК спаивается именно с этой матричной РНК, а не с какой-то другой. Также создаются такие методы, а, в данной статье а, предполагается, да, рассматривается эта прекрасная гипотеза конкуренции сайтов, связанных за вот эти регуляторы, за микро -РНК, за РНК связывающие руки. И, а, ну, естественно, ну что, для того, чтобы в чем-то разобраться, в таком очень сложно, нужно, вот, как Рома говорит, упростить сначала. Вот они упростили, предположили, что если вот клетка это идеально смешанная среда, да? то вот это competition, то есть это когда есть две РНК, на которые влияют те же регуляторы, и если повысить уровень одной, то вторая как бы дерепрессируется и количество рука становится больше. То есть эти штуки, они не работают, если все смешать. А это порождает даже необходимость другого метода. Сейчас развивается такой метод, как инситу секвенирования. То есть вы можете в клетке увидеть, где какие РНК находятся. И это <свят> я не буду вам рассказывать про <свят> я считаю, что вы можете посвятить отдельное следующее а, сценарии а, вот, да. <свят> и а, пожелать вам а, не терять или приобретать эту страсть и в о том, как это все работает. Я буду лично этому очень рада. <свят>